Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Боже, милостью будь ко мне грешному. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитву Пречистой Твоей Матери всех святых, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава. Христос воскрес из мертвых, смерть и смерть поправ, несущим в гробе живот даровал. Христос воскрес из мертвых смертью, смерть по праву сущего рабе живот даровал. Христос воскрес из мертвых смертью, смерть по праву сущего рабе живот даровал. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Сыну и Святому Духу, и ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи. Очисти грехи наши, Владыка, прости беззакония наши. Святый, посети и исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царство Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный, подавай нам на каждый день, и прости нам грехи наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не веди нас в искушение, но избавь нас от лукавого. Восстав после сна, мы припадаем Твоим стопам благи, и ангельскую песнь возглашаем Тебе силе. Свят, свят, свят Ты, Боже, по молитвам Богородицы помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Спасти ли от сна Ты поднял меня, Господи, ум мой просвети сердце, и открою уста мои, чтобы воспевать Тебя, Святая Троица. Свят, свят, свят Ты, Боже, по молитвам Богородицы помилуй нас, и ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Внезапно придет судья, и я каждого обнаружится, со страхом воскликнем в помощь. Свят, свят, свят Ты, Боже, молитвам Богородицы помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Восстав после сна, благодарю Тебя, Святая Троица, что по великой Твоей милости и долготерпению Ты, Боже, не прогневался на меня лениво и грешно, и не прекратил жизни моей среди беззаконий моих, но оказал мне обычное Твое человеколюбие. И поднял меня спящего, чтобы принести Тебе утреннюю молитву и прославить могущество Твое. И ныне просвети мои мысли, чтобы мне поучаться Слову Твоему, уразумевать заповеди Твои, исполнять волю Твою. И открою уста мои, чтобы прославлять Тебя в благодарном сердце, и воспевать святейшее имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и всегда, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Царю нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем ко Христу, Царю нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем к самому Христу, Царю и Богу нашему. Псалом 117. Славьте Господа, ибо Он благ, ибо вовек милость Его. Да скажет ныне дом Израиля, Он благ, ибо вовек милость Его.
Да скажет ныне дом Ааронов, он благ, ибо возьмет милость его. Да скажет ныне боящиеся Господа, он благ, ибо возьмет милость его. Из тесноты воззвал я к Господу, и услышал меня. И на пространное место вывел меня Господь. Господь за меня, не устрашусь, что сделает мне человек? Господь мне помощник, буду смотреть на врагов моих. Лучше уповать на Господа, нежели надеяться на человека. Лучше уповать на Господа, нежели надеяться на князей. Все народы окружили меня, но именем Господним я низложил их. Обступили меня, окружили меня, но именем Господним я низложил их. Окружили меня, как пчелы, и угасли, как огонь в пене. Именем Господним я низложил их. Сильно толкнули меня, чтобы я упал, но Господь поддержал меня, Господь силу моя и песни. Он соделался моим спасением. Глаз радости и спасения, жилище в праведникам. Десница Господня творит силу. Десница Господня высока, десница Господня творит силу. Не умру, но буду жить и возвещать дела Господни. Строго наказал меня Господь, но смерти не предал меня. Отворите мне врата правды, войду в них, прославлю Господа. Вот врата Господа, праведные войдут в них. Славлю тебя, что ты услышал меня и соделался моим спасением. Камень, который отвергли строители, соделался главой угла. Это от Господа и есть дивно в очах ваших. Сей день сотворил Господь. Возрадуемся и возвеселимся вон и. О Господи, спаси же! О Господи, споспешествуй же! Благословен грядущий во имя Господня! Благословляю вас из дома Господня! Бог, Господь, осиял нас! Вяжите вернями жертву, ведите к рогам жертвенника! Ты, Бог мой, буду славить тебя! Ты, Бог мой, буду превозносить тебя! Буду славить тебя! Ибо ты услышал меня и соделался моим спасением. Славьте Господа, ибо Он благ, ибо вовек милость Его. Слава Отцу и Сыну, Святому Духу, и ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава тебе, Боже. Боже, очисти меня грешного, ибо я никогда не делал ничего доброго, избавь меня от зла. И пусть будет во мне твоя воля. Дай мне, не подвергаясь осуждению, открыть мои достоинства. И восхвалить святое имя Твое, Отца и Святого Духа, ныне и всегда, и во веки веков. Восстав от сна, я посреди ночи приношу Тебе песнь, спасть, подай к стопам Твоим, взываю к Тебе. Не дай мне смерти, но жалься надо мною, добровольно распявшись. Скоро подними меня, беспечно лежащего, и спаси меня, стоящего пред Тобой на молитве. И после сна ночного пошли мне ясный и безгрешный день, Христе Божий, и спаси меня. Владыка человека любит, встав после сна, я спешу к тебе, по милосердию твоему принимаю за угодные тебе дела. Я молюсь тебе, помоги мне во всегда, во всегда.